Так, сколько у нас сейчас выдает солнечная батарея, сколько ветряк? Так, солнечные батареи выдают 163 ватта. Так, а ветряк? Ветряк сейчас 0. Остановился, да. Почему вот ветряк остановился? Что происходит? В данный момент аккумулятор заряжен. Ветряку некуда девать энергию. Включается балласт, который, за счет чего происходит торможение ветряка. Для того, чтобы ветряк не входил. Да, ну, не пошел в разнос. Хорошо. Сейчас ветрогенератор отключен от самой системы и работает без нагрузки. Сейчас мы его включаем нагрузку. Вот. Замедляется движение лопастей. И включается балласт. То есть контроллер определил, что аккумулятор заряжен, потребления электроэнергии нет, поэтому включил так называемый балласт.